прошлых видео мы начали знакомство с МФА – международным фонетическим алфавитом. Мы узнали, что гласные всех языков мира можно расположить на аккуратной диаграмме, и это подсказывает, как они произносятся. В этом выпуске мы поговорим о гласных стандартного немецкого языка Германии. Немецкий язык распространен во многих европейских странах, и у него множество региональных вариантов, однако их мы рассмотрим в другой раз. Мы узнаем, что общего между немецкими и французскими гласными, оценим, насколько точно звучат слова Мюнхен и Цюрих в русском языке, разберемся, как точнее Эйнштейн или Айнштайн, и переведем Гарри Поттера на немецкий язык. А во всем этом нам поможет диаграмма гласных. Немецкий относится к германской группе языков, вместе с английским, нидерландским, шведским и многими другими. Немецкая система гласных типичная для германских языков. Во-первых, гласных фонем очень много, в немецком их как минимум 14. Во-вторых, во всем этом многообразии проявляется немецкий порядок. Все гласные группируются в пары. Краткая, долгая, то есть в немецком есть 7 пар. Кроме того, есть еще 3 дифтонга, но мы их обсудим чуть позже. Есть такой стереотип, что немецкий – это резкий и грубый язык, а вот французский, напротив, очень нежный. Чуть попозже мы увидим, есть ли тут крупица истины, а сейчас отметим, что системы гласных немецкого и французского удивительно похожи. Из 14 немецких гласных 11 можно найти во французском. Мы будем путешествовать по диаграмме немецких гласных по часовой стрелке. Начнем с задних гласных, здесь язык оттянут в заднюю часть рта, затем рассмотрим открытые гласные, они произносятся с максимально открытым ртом, и завершим передними гласными. Тут язык находится в передней части рта. А на закуску мы разберемся с тем, что такое дифтонги и какие они бывают в немецком языке. Для начала несколько общих свойств немецких гласных. Первое. Характерную чеканность немецкой речи придает особый согласный звук – гортанная смычка. Этот звук образуется при смыкании и резком размыкании голосовых связок. В русском языке смычка звучит в словах «не-а», «а-а». В немецком языке гортанная смычка звучит перед каждым гласным, который стоит в начале слога, и лучше всего ее заметно перед паузой и в ударных слогах. «Iss auch einen Apfel». Гортанная смычка – это главная объективная причина мифа о резком немецком языке. В южных акцентах, то есть в Баварии, Австрии, Швейцарии, гортанной смычки нет, поэтому они звучат более плавно. Второе. В ударных слогах долгие гласные действительно звучат дольше, чем короткие. Например, «а», «а». Почти каждая краткая гласная произносится с более расслабленным и открытым ртом, чем парная долгая. То есть здесь разница не только в долготе, но и в качестве самого звука. Например, «э», «э». Третье. В безударных слогах все гласные звучат кратко. А в беглой речи безударная долгая гласная может вообще звучать так же, как парная краткая. Однако в немецком не бывает такой сильной редукции, как в русском, где «молоко» звучит как «молоко». Первая пара немецких гласных – это долгий гласный «у», как в слове «Zug» – поезд, и краткий «у», как в слове «Nuss» – орех. Долгий «у» аналогичен русскому ударному «у», как в слове «ухо», только произносится длиннее и напряженнее. Краткий «у» аналогичен безударному русскому «у», как в слове «уха», но произносится чуть более открытым ртом. Поэтому в немецком лучше заметен контраст. У. Следующая пара – это долгий закрытый О, как в слове Brot – хлеб, и краткий открытый О, как в слове Kopf – голова. В русском языке мы чаще всего произносим звук О как нечто среднее между закрытым и открытым О. Закрытый О в русском языке можно встретить в возгласе О, поэтому для долгого О рот сильнее закрыт, а губы более напряжены, а для краткого О рот открыт шире, а губы более расслаблены. О. Пара открытых гласных А отличается только по долготе звучания. Долгий А есть в слове Zahn – зуб. Краткий А в слове Salz – соль. Оба эти звука соответствуют русскому А. Большая часть немецких гласных, 8 из 15, произносится в передней части рта. Зато здесь их можно разделить не только на пары краткий, долгий, но и огубленный, неогубленный. Но обо всем по порядку. Первая пара гласных – это «э», то есть долгий «э», как в слове «mehl» – мука, краткий открытый «э», как в слове «bett» – кровать.
Такие звуки можно найти в русском языке. Закрытый появляется между двумя мягкими согласными, например, в слове «тень». Открытый появляется между двумя твердыми согласными, например, в слове «жест». Как долгий так и короткий обозначаются на письме двумя равноправными буквами и Umlaut. Ряд справочников рекомендует читать эти буквы по-разному, когда они обозначают долгие звуки. Букву как закрытый а вот букву Umlaut как долгий открытый который оказывается новой фонемой при таком подходе. Тогда слова «честь» и «колос» по-немецки будут звучать по-разному. Ehre. Но в живой, а не в гиперкорректной речи, долгий гласный всегда звучит как закрытый так что буквы и Umlaut читаются совершенно одинаково. Хотя и есть диалекты, где различают долгие звуки но с разницей между буквами и Umlaut они не связаны. Так что не будем забивать себе голову прескриптивизмом. В немецком языке есть нейтральный гласный шва, который всегда безударный. Одни лингвисты считают, что это самостоятельная фонема, а другие, что это всего лишь аллофон, то есть вариант произношения для безударного в определенных слогах. У немецкого шва есть 3 варианта реализации. Первый вариант называется шва, как в слове danke, спасибо. Второй вариант это шва, как в слове Wasser, вода. Это происходит, когда за шва идет r. Подробнее о многоликом немецком r мы поговорим в выпуске о немецких согласных. И третий вариант произношения шва выпадает, как в слове Kissen, подушка. Это бывает перед сонорными согласными n, m, l. Это самые звучные согласные, поэтому они образуют отдельный слог без гласного, как в русском языке бывает в словах корабль, цилиндр. И это вторая причина чеканности немецкой речи. В Швейцарии шва не выпадает, поэтому швейцарское произношение еще более плавное. Почувствовать разницу между шва и шва нам поможет карандаш. Произнесите медленно карандаш. И обратите внимание, что рот открывается все шире на каждом следующем гласном. Карандаш. Немецкий шва похож на звук в первом слоге, но произносится с еще чуть более закрытым ртом. Немецкий шва похож на звук во втором слоге, но здесь нужно оттянуть язык чуть сильнее назад. Следующая пара гласных это то есть долгий как в слове Ziel, цель, краткий как в слове Tisch, стол. Так же, как в случае с парой здесь долгий соответствует русскому и под ударением, как в слове мир, а краткий русскому и без ударения, как в слове лиса. Долгий более напряженный, чем русский, губы вытянуты в более широкую улыбку. Краткий более расслабленный, открытый и короткий, чем русский, поэтому в немецком лучше слышно контраст. Гласные о сопровождаются округлением губ, поэтому их называют огубленными. Произнесите эти звуки и обратите внимание, что губы у вас вытягиваются в трубочку. О. Оба этих гласных задние, то есть здесь язык оттянут назад. В немецком языке есть еще и передние огубленные гласные. То есть как в слове grün, зеленый, как в слове 5, 5, как в слове Öl, масло, как в слове 12, 12. Чтобы научиться их произносить, нужно сжать губы в кольцо, когда вы произносите более привычные гласные. Возьмем долгий гласный и. Губы у нас вытянуты в широкую улыбку. А теперь начинаем сжимать губы в колечко. Теперь то же самое проделаем с другими гласными. Все эти 4 гласные отличаются высотой подъема языка, поэтому можно пройтись по ним как по ступенькам. И теперь мы можем ответить на вопрос, насколько точно в русском языке передаются первые гласные в названиях Цюрих и Мюнхен. Вот как эти слова звучат в немецком. Цюрих, Цюрих, Мюнхен, Мюнchen,
Здесь нам поможет диаграмма гласных. По ней сразу видно, что у нас есть 4 разных звука, то есть все русские гласные мимо. У. Немецкие гласные передние, то есть здесь язык ближе всего к зубам. Гласный как в слове Цюрих. Центральный – это лучшее приближение, которое можно получить в русском языке. Гласный У в русском слове Мюнхен. Задний, то есть он еще дальше от немецких звуков. Остается вопрос, почему одна и та же буква Ю в словах Цюрих и Мюнхен звучит по-разному? В слове Цюрих Ю зажата между двумя мягкими согласными, поэтому язык не успевает произнести полноценное У. Подробнее об этом смотрите выпуск о русских гласных. В немецком языке есть еще дифтонги. Это сочетание двух гласных, которые произносятся слитно, как один слог. На диаграмме гласных дифтонги обозначаются стрелочками, которые показывают движение языка от первого гласного ко второму. Есть 3 немецких дифтонга. Ае, как в слове Stein – камень. Ау, как в слове Frau – женщина. Ой, как в слове Neun – 9. Общая длина немецкого дифтонга примерно такая же, как у долгого гласного. Первый гласный компонент звучит четко, а второй менее отчетливо, поэтому многие фонетисты обозначают этот второй гласный по-разному, и вы можете найти другие варианты в словарях. Теперь об Эйнштейне. Нет, не о теории относительности, а только о слове Эйнштейн. По-немецки его фамилия звучит как Einstein, с ударением на первом слоге. В русском языке дифтонг «ае» передается как «эй». Тут оба звука мимо, зато пишется похоже на немецкий. Говорить «ай» было бы точнее, но здесь второй звук слишком закрытый. Можно попробовать «ае», но тут второй звук слишком открытый. Опять мимо. Так что здесь непередаваемый Эйнштейн показывает нам немецкий язык. Кстати, если что, фамилия Эйнштейн означает вовсе не один камень, а происходит от слова «einsteinen» – окружать камнями. И похожая история с другим дифтонгом и другим великим швейцарским ученым – Леонардом Эйлером. По-немецки он «Euler», а в России стал Эйлер. Здесь опять звуки другие, зато буквы похожие. Кстати, фамилия Euler не имеет никакого отношения к совам. По-немецки Euler, а означает гончар от латинского слова olla – горшок. Так что Эйлер – это немецкий Поттер, а Harry Potter будет Heinrich Euler. Мы рассмотрели гласные стандартного немецкого языка. Немецкий различает 15 монофтонгов и 3 дифтонга. Монофтонги группируются в пары долгий и краткий. Долгий гласный обычно произносится не только дольше, но еще и более напряженно и закрыто, чем парный краткий. Есть безударный гласный шва, который иногда рассматривают как вариант произношения фонемы «э». И есть 3 дифтонга. Это сочетание двух гласных, которые произносятся слитно, как один слог. В следующих видео мы продолжим путешествовать по гласным разных языков мира. Мы немного отдохнем в Испании, разомнемся в Италии и будем вкалывать по полной в Португалии и Бразилии. Изучайте фонетику.